Всех приветствую. Значит, сегодня отдали вот такой аппарат. Это Ellipse. Вот, он был с проблемой небольшой. Шатун в этом месте он люфтил. Вот, если вы столкнетесь с такой ситуацией, значит, соответственно, вам нужно будет открутить педаль, грубо говоря, вот эту часть, да, ту часть. Вот, потом снимаем эту. Сейчас я не могу ее снять, потому что она уже закручена хорошо. Чтобы ее снять, уже придется использовать съемник под квадрат велосипедный. Вот, он там порядка 200-300 рублей стоит. Вот. Если у вас эта часть шатается, соответственно, она у вас легко снимется. Далее. У нас вот здесь вот при снятии нужно обратить внимание, что там может быть у вас квадрат будет упираться. Вот здесь в моем случае был такая горбинка. Вот, что мы делаем? Придется объяснять на резке. Значит, у нас квадрат. Вот он идет квадрат. Вот, он входит, соответственно, в отверстие. Вот, отверстие. Вот, и он должен пройти до конца. То есть здесь его точка. Но при посадочном месте, обратите, возможно, здесь у вас есть какая-то неровность, либо здесь неровность, да. В моем случае, он когда садился, здесь металл вот так шел, и вот здесь такой заусенец был. Ну, там, грубо говоря, он почему-то до сюда доходил, вот, и такой заусенец. Значит, что было сделано? Нужно нам брать или болгарку, или камень, и чуть-чуть вот здесь вот эту часть сточить. Вот, когда мы источили, соответственно, у нас получается вот такая поверхность. Тем самым, когда у нас дойдет до сюда, она у нас пройдет чуть дальше и зафиксируется, можно сказать, намертво. Вот, и потом уже мы сможем ее снять только съемником. Вот. Если кому помог, лайк. Всем спасибо.